Всем привет, дорогие друзья! Сегодня с вами я, Виктория Минаева, и предлагаю небольшой мастер-класс по декору мини-камина. Создадим атмосферу праздника вместе. Аромат мандаринов, новогодняя музыка и теплый свет камина. Ну что ж, начнем. Сначала заготовка. Заготовка из дерева, размер небольшой, где-то 20 на 26 сантиметров. И на первом этапе понадобятся декоративные элементы. У меня они от декоративного бюро и трафарет кирпичной кладки. Любой пастой или шпаклевкой через трафарет нужно нанести имитацию кирпичной кладки на внутренней поверхности камина. Чтобы трафарет получился ровный, я обрезала его по размеру и аккуратно нанесла. В моем случае я использовала бронзовый моделирующий гель от LuxArt. Декоративные элементы приклеиваю на клей жидкие гвозди и все это оставляю сушиться. Второй этап — это окрашивание, и мне понадобится две краски — бежевая и темно-зеленая. Бежевый окрашиваю внутреннюю поверхность, там где кирпичная кладка. Все оставшиеся поверхности камина я окрашиваю темно-зеленой краской. Чтобы получился плотный и красивый тон, крашу в два слоя и сушу. После того, как все высохло, приступаю к третьему этапу – это патинирование. Патинирование кирпичной кладки. Теплый оттенок коричневой акриловой краски наношу на поверхность и сразу же протираю влажной либо сухой салфеткой. Наношу в несколько этапов, добиваясь желаемого результата. После высыхания немножко подшкуриваю кирпичи, проявляя фактуру. Камин получается очень строгий, практически классический, и украшать его буду небольшой гирляндой. Состоять гирлянда будет из таких же небольших игрушек. Набор таких игрушек из 6 штук я купила в Магните Косметиксе, и 3 штучки у меня остались от предыдущего проекта. Серебряные они мне совсем не подходят, и поэтому я их буду перекрашивать спиртовой краской, золотом теплым. Этой же краской, практически полусухой кистью, проявляю элементы, проходясь легкими движениями по их выпуклым граням. Для гирлянды я решила сделать еще небольшие банты из красной бархатной ленты. Это все новогодние оттенки: зеленый, красный, золото. Очень хорошо сочетаются между собой. И это практически беспроигрышный вариант.
Термоклеем приклеиваю бантики к игрушкам. Прикидываю, как игрушки будут смотреться на камине и приклеиваю их на нетолстую атласную ленту. Для подвеса гирлянды я закрепила на боковых поверхностях камина небольшие крючки. Золотой восковой патиной еще немножко оттеняю поверхность камина. Сейчас картинка почти полная, но вот чего-то не хватает, а не хватает огня. Для огня я решила использовать светодиодную гирлянду и хочу сделать небольшую каминную решетку. Из детского конструктора я подобрала подходящие элементы и склеиваю их между собой, проложив между ними небольшой кусочек ткани. Окрашиваем импровизированную каминную решетку черным грунтом после высыхания клея и сушу. Патинирую каминную решетку золотой восковой патиной. Для гирлянды присверлила небольшое отверстие в стенке кирпичной кладки камина и закрепляю блок с выключателем на задней стенке камина. Складываю произвольно светодиодную гирлянду и приклеиваю на суперклей каминную решетку. Вуаля, мой мини-камин готов. Я очень довольна тем, что получилось. Получилось очень интересное интерьерное решение для небольшого помещения. Камин – это ведь не только источник тепла и света, это еще и символ домашнего очага и уюта. Благодарю вас за внимание. Тепла и света в ваши дома. Ваша Виктория.